Здравствуйте, дорогие друзья! Вот принесли еще один брелок. Жалобы на то, что он то включается, то отключается, сам непонятно почему. Сейчас будем смотреть. Ставим батарейку. Брелок Логикар. Защелочки. Вытаскиваем и смотрим. По всей вероятности его ранили. Где-то отпаялся контакт. Микротрещина. Пропаяем ножки дисплея, контакты батареи. Наносим флюса немного. Паяльник аккуратненько. Так, пропаяли все ножки. Смотрим. Пропаяли контакты. Бывает, они даже болтаются.
усталость металла никто не отменял. Все, отпаяли, обновили. Как видим, брелок четко работает, все показывает. Вот. Видно будет. Паяли. Почистили от мусора, от лишнего. Может, где-то что-то на контактах залипает, какая-нибудь грязь соприкасается, происходит сопротивление либо замыкание, и поэтому начинает глючить. Собираем обратно в том же порядке. Не забываем поставить обратно крепление для кольца. Все работает. Все, спасибо вам за просмотр, дорогие друзья. Подписывайтесь на канал, ожидайте следующее видео, ставьте лайки. Всего вам доброго, до свидания.